21 августа 2020 год. Мадхура, Шишимад Бхактивиданта Бон Махарадж, Радха-татва. Я предлагаю свои бесчисленные поклоны Шишимад Бхактивиданта, Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджу. Также я предлагаю свои поклоны Шишимад Бхактивиданта, Шрила Нараяна Госвами Махараджу. Мои тысячи дандават пранамов. Также я предлагаю поклоны Нидья Правиштвам Вишнупад Аштатара Шачима Бхактивиданта Свами Прабхупада, Шрила Гуру Говинда Госвами Махараджа, Шрила Мадхава Махараджу, всем вайшнавам, которые собрались здесь. Я предлагаю свои смиренные поклоны. नीचे कथा हम लोग
So we were hearing about Мы Lord с вами Krishna слушали stories уже from many days множество дней on behalf об of играх Lord Господа Krishna's Кришны appearance day. в честь его дня явления. So now И upcoming вскоре Srimati будет день Radhika's явления appearance Шримати day. Радхики. So we heard about Braj also. Мы Brajayati с вами слушали Chalayati также о Brajaha. Браджаяти, Чаляйти, So как в Brajavasis move Раджавасе from они one place to передвигаются с одного another. места на другое. Почему? Why? So at that time they used to В herd то время в cows. Раджавасе они пасли коров. So wherever they get the grass, there they used to shift. То есть, когда When трава the она grass is over in заканчивалась the на one одном place, месте, they used то to они shift to another передвигались на place. другое место. And their daily business is like И их collecting the ежедневный milk, бизнес — preparing это curds, готовить butter, масло, milk, yogurt, йогурт, ghee. и таким образом они So this поддерживали свою жизнь. В In священных scriptures also it is писаниях mentioned that также, Brajayati Chalayati также Brajaha. говорится: «Выражайте, чаляйте», как в So Раджавасе another они cause was передвигались. demons were Порой disturbing there. их They беспокоили used to cause trouble демоны, for Krishna. и So таким they used образом to они shift from one place передвигались to с another. одного места на другое. So coincidentally, wherever Nand Maharaj was И there, and in где the бы ни next был village, Нанда Vrishbhanu Махарадж, Maharaj also всегда used в to ближайшей be, деревне был always. Вришабхану Махарадж. Они всегда были поблизости друг от друга. So now, Vrishabhanu Maharaj and Kirti И Darya. сейчас мы So we will послушаем с hear вами the славу glorious life history or pastime of Shri Vrishabhanu and Kirtida Вришабхану Devi, и the Киртики parents Деви. of Srimati Киртида Radhika. Деви и Вришабхану Махарадж — это родители Шримати So we should know Радхики. about Sri Radhika's father and mother also. श्रीमती राधा की माता पिता की बारे में हमारे पुराणों में गए अनेक पुराण ब्रह्म विवाह पुराण ब्रह्मांड पुराण Таким образом, So the brief history вкратце история их жизни описывается в различных Пуранах, Павартха Пурана и так далее. केवल राधा जी के जन्म वृत्तांत नहीं उनकी माता पिता की भी बारे में So in various scriptures it is mentioned about Srimati Radhika И во множестве and священных about her father писаний, and mothers also. Брахма Вивартха In Пурана Brahma-Vivarta и Puran других вы можете найти различные истории о том, как явилась Шримати Радхика. in Кришна Krishna Джанмакан. Janmakhan В этой главе chapter вы также it is mentioned like this. можете Once найти upon a историю. time И там Shri была приведена Narad следующая Muni- история. Narad Однажды Muni Нарада Муни, он пришел came на to Вайкунтху, Vaikuntha and paid и он his предложил свои obeisance поклоны to the Господу. Lord. And Sri Narad И Нарада Muni Муни, asked он to спросил Lord Вишну: Vishnu, «О Господь, "O Lord, please tell me пожалуйста, about расскажи Shri мне про Шри Kirtida Киртида Devi, Деви, because потому что everyone все knows знают о about Шри Shри Радхике, Radhika, but но мы we хотим want to также know узнать о ее about her родителях. parents also. Как Kirtida зовут Devi. What is маму the mother name of Radharani? маму Kalavati Радхарани, or Калавати Kirtida Devi. или Киртика Деви? समस्त कृति को स्थापना में श्रीमती राधा Kirti dene wale. Kirti One who dene gives the wale. fame is Kirtida. Та, которая дарует славу.
So, O Bhagavan, please И тогда он снова повторял: mercifully «О, tell Бхагаван, me пожалуйста, about расскажи Mother мне Kirtida». про мать Шримати Радхики, Киртику». So, by hearing the И words of Sri услышав Narad, слова Нарады, Lord Господь Vishnu Вишну or или Lord Нараяна, Narayan он был become very much очень pleased. доволен. And Lord Narayan stated like this: O Narad Rishi, И он this сказал: is «О, a Нарада Риши, confidential story. это очень конфиденциальная история, очень тайная, Because this Kalavati or потому что Kirtida, Калавати или Киртида, she is the part and она parcel является of Sri неотъемлемой Lakshmi частью Devi. Лакшми Деви». कृतिका के एक ही नाम से कलावती लिखा है। वही कलावती जो है विश्वान महाराज की पत्नी के रूप में। So the same Kalavati got married to Vrishabhanu, Калавати, она Vrishabhanu Maharaj. вышла замуж за Вришабхану Kirtida. Махараджа. So Kalavati and Kirtida Есть два are имени: the two Калавати или Киртида. of mother of fame. These are the two Это два names of различных mother имени of матери Radharani. Шримати Радхарани. Что значит Кирти? Kirti means what? So Krishna Bhakti, on the topmost in Krishna Bhakti is love Кришна towards Бхакти. Radharani's И lotus что feet. является выше, чем This Кришна is Бхакти? Gaudiya Это Vedanta's любовь к лотосным philosophy. стопам Шримати Радхарани. Which one you Такова want? You философия want Гаудия Krishna Bhakti Вайшнава. or Что вы Radharani's хотите? Вы Bhakti? хотите Кришна We Бхакти want или Radharani's Радхарани Bhakti. Бхакти? Why? Мы хотим Бхакти Радхарани. А почему Why you want Radharani's? мы должны We should do совершать Бхакти Radharani Шримати Bhakti? Радхарани? By Почему? doing Radharani's Bhakti devotion, Потому что если вы Krishna's devotion will совершаете come automatically. преданность по отношению к лотосным стопам Шримати Радхарани, тогда преданность к лотосным So if you стопам do the Кришны devotion придет towards автоматически. Radharani, Ведь Krishna если вы will будете run поклоняться behind Шримати you. Радхике, тогда Кришна, он будет бежать следом за вами. Наша Гаудия So our Gaudiya Сиддханта Siddhanta именно is like такая. that. Если вы будете If you do совершать Radhanam Радханам Kirtan, Киртан, the тогда Lord Krishna will Кришна be будет pleased очень very легко easily. удовлетворен. But if you Но do Krishna, если вы будете совершать Кришна Krishna Киртан, Kirtan, Намами Нандананданам, Namami Nandanandanam, Namami Nandanandanam, Namami Nandanandanam. Everyone saying Namami Nandanandanam, Namami Nandanandanam. Радхарани, она So также Radharani also удовлетворена, get pleased услышав Кришна by Киртан. Krishna's Kirtan. А когда мы поем And Радхарани Radharani's Киртан, Kirtan. все должны Everyone петь sing, вместе. Sannavakram Taje Nikunja Bhuvilasini Nandini Vrajendra Suru Sangate Kada Karishyasi Yamam Kripa Kataksha Bhajanam. И кто будет удовлетворен? So who Кришна will будет be pleased? Krishna will удовлетворен. be pleased. Если вы будете совершать If you do Radharani's Киртан Радхарани, glorify будете Srimati прославлять ее, Radharani, тогда Krishna will Кришна be so будет pleased. очень счастлив. If you do Если вы будете прославлять If you do Кришну glorification и of Krishna and будете glorification петь его kirtans Киртан, of тогда Krishna, Шримати Радхарани Radharani будет will be довольна. Kishora Ranarati Arana Himora. Этот Киртан очень красивый.
सुलभ उपासना हमारे लिए है। So this Это is Югала Yugal Упасана. Upasana. Not only Radha's Krishna, То есть Radha's не bhajan, not только only Krishna's вы bhajan. We should совершаете do Рада Jugal. Баджан или Кришна Gaudiya Баджан, вы Vaishnavas должны совершать Upasana is Югала Баджан. Jugal. То есть вы Both together, должны Radha and петь Krishna. баджаны, посвященные как Радхе, так и Кришне. राधा कृष्ण की Рада и Кришна — это Югала Саракар. हमारे गुरुदेव आचार्य पादों ने दर्शन दिया है। मंदिर भाव की उपासना ये विशिष्ट है। И воспевать баджаны им обоим — это является самым наивысшим. So, Если у вас однонаправленная ништха к лотосным стопам Шримати Радхарани, если вы совершаете служение ей, these are это именно то, что показывает наши Ачарья Варга. नारायण के निकट प्रार्थना करने लगे। उनके बारे में श्री विश्वनाथ महाराज और कृष्णा देवी के बारे में बताएंगे। So we are now getting into the Сейчас мы переходим к истории о Вришабхана Махараджа и Киртида Деви. by hearing the Итак, Narada's услышав words, слова Нарады, Lord Narayan Господь, himself said, он "This сказал, is a что very это confidential story, очень Narad. конфиденциальная история о Нараде. विश्वभानु महाराज और श्रीमती राधिका ये दोनों ही जो है और कृष्ण के अतिरिक्त जो है So Вришабхану Vrishabhanu Махарадж Maharaj and Srimati ये श्रीमती राधिका की प्रकाश कहाँ से Vrishabhanu Maharaj and Srimati Radhika. и Шримати Both the Радика, personalities are они very оба near and очень dear to дороги Lord Шри Krishna. Кришне. Namita Vishake. Radhe Jai Jai विश्वभानु महाराज के हृदय मानो समुद्र के भांति। So Vrishabhanu Сердце Maharaj's Вришабхана heart Махараджа, is оно like an подобно ocean, океану. and जिस प्रकार श्रीमती राधिका कृष्ण के अत्यंत प्यारे Vrishabhanu Maharaj's heart is like the ocean, and the moon Его сердце как океан, is а Srimati луна Radhika. — это как сама Шримати Радика. ये श्रीमती राधिका की बात कर रही कृष्ण के अंतरंग सत्य है। Srimati Radhika is the internal Шримати potency Радика, of она Lord Shri является Krishna. внутренней потенцией Господа Шри Кришны. श्रीमती राधिका जहाँ पर पैर रखती है Wherever Srimati Куда бы ни Radhika ступила steps her Шримати feet, Радика, स्पर्श से पृथ्वी just by the divine touch of her lotus feet, когда ее лотосная стопа, она касается земли, и земля, она становится безумно счастливой и полностью удовлетворенной. so many Много great великих полубогов, demigods, вайшнавов, Vaishnavas, they are very они eager to have обладают the сильной darshan of жаждой Srimati Radharani's того, lotus чтобы feet. получить даршан лотосных стоп Шримати Радики. Brahmaji Брамаджи have done совершал stuti, свои Uddhav has done стути, stuti. Very Уддаваджи beautifully they have said. फिर नारद जी कहने लगे и And Нарада Narada Риши, он Rishi начал started говорить: to say, हे प्रभु मुझे «Хей, Прабху, "Hey Prabhu, пожалуйста, please tell me about расскажи мне о Калавати Kalavati Майе, Maya and how и как Калавати и Вишабхану Махарадж, married." они женились». И услышав By эти hearing слова, these words, Господь Нараяна, он Lord сказал: Narayan said, «О Нарада, "O Narad, listen, послушай, पूरा काल में पुराकृति इतिहास में तुम्हें बताता हूँ। After hearing this, Gosaji Lord replied, "Please take in the Puran Vibhava." Previously stated that in the So- ancient time there were three daughters who manifested from the mind of Prithvi God. Puran की बातें ब्रह्मा so в Брамаварта Пуране in Brahmavata говорится, Puran it is mentioned that Lord Narayan stated this. что было три There were three дочери daughters. Калавати, One was Kalavati, которую позже later known назвали as Киртида. Kirtida.
Ратнамала и Менака. Ratnamala and Menaka. Калавати, Ратнамала и Ratnamala Мелата. and Menaka. Ратнамала Ratnamala got married женилась на to Janak Maharaj, Джанаки Махараджа, вышла за него замуж. Parvat Maharaj. Менака, So она Menaka got вышла married замуж за to Хималай, Himalayas, царь всех the гор. king of mountain. And Himalaya, the king of mountain, is the part and parcel И of Lord Гималая также Hari. является неотъемлемой частицей Господа Хари. And И the дочь daughter of Гималаев Himalaya and Menaka Сати is Деви Sati Devi, Парвати. Parvati. И она вышла And she замуж got за married to Господа Lord Шиву. Shiva. А Ратнамала, Ratnamala's daughter is Sita Devi, ее дочкой была who кто? got married Сита to Деви. Janak Maharaj. And this Sita И got Сита, married она to вышла замуж за Shri Шри Ram. Раму. So this is the story Эту mentioned историю вы in the можете Quran. найти в Пуранах. इसके बाद जो है कलावती सुचंद्रा के साथ विवाह А Калавати, она married вышла with замуж за Suchandra. царя Сучандру. King Suchandra. गांधी जी कहा जाता है मनु वंश से This Suchandra's Династия dynasty Сучандра, is она from исходит Manu. от Ману. Manu is the father of mankind. सुचंद्रा कलावती के साथ विवाह करके अत्यंत विवाह को मानना After marrying После with свадьбы Kalavati, Сучандра, Suchandra himself он was чувствовал, feeling that что he was он very очень fortunate. удачлив, женившись на Калавати. के नाम में है खुद बकाल में परिचित थे विशेष करके है So Vrishbhanu Maharaj and Вришабхан Махарадж и Kirtida Киртида Maya Майя previous в прошлом, life was в прошлой жизни они Suchandra были and Сучандра Kalavati. и Калавати. सुचंद्रा कलावती here Suchandra and Kalavati, लोग कैसे राधा जी की प्राप्ति किया И как же они обрели Шримати Радику как свою дочь? everything is as Это все explained in описано в Shastras. шастрах. Однажды царь Сучандра, King Suchandra он went for отправился doing совершать severe аскезы. austerity. Oh, monkey cave! Забежала обезьяна. There is a monkey in the temple hall disturbing all the devotees. Кахаси Гурдев спрашивает, откуда пришла обезьяна? Hey, shush! Monkey went. Devotees are appreciating Gaura because Гаура he Кришна chased the прогнал monkey. обезьяну, и преданные радуются. पुष्पान और कलावती पुष्पान और कलावती कीर्तिदा उसका पूर्व जन्म पूर्वजन्म के इतिहास ये सुचंद्र जो है Suchandra. This Suchandra Итак, мы возвращаемся к истории. Сучандра, он отправился совершать аскезы для того, чтобы for удовлетворить pleasing Господа Lord Брахму. Brahma. उस तपस्या से प्रसन्न हुए By pleased by his penance, И Lord Brahma Господь appeared Брахма, он предстал перед ним. और तपस्या करते करते वो उनके शरीर जो है मिट्टी के तरह ढक गया इतने कठोर तपस्या Итак, So while doing совершая the свои severe аскезы, austerity, his body was completely submerged Его by the sand and mud. тело от Thousands and таких thousands years. затяжных Standing on the аскез single leg, покрылось raising his both the hands. песком и Thousands years, грязью. thousand years, he did Вокруг него собрались severe муравьи. austerity. Тысячи и тысячи лет прошло. His Его body was тело completely было submerged практически by the разрушено mud. и было полностью покрыто грязью и пылью. प्राण रहे इतने समय ब्रह्मा जी प्रकट हुए
So it was И about to он был leave his уже body. на грани At that оставить time, свое Lord тело. Brahma И appeared в это мгновение through his Kamandalu gel. появился He Брамаджи. sprinkled on his body. In his И body на самом there was деле only от его тела skeleton уже не present. осталось ничего, кроме скелета. मिट्टी में ढक गया. इसके बाद ब्रह्मा जी प्रकट हुए। ब्रह्मा जी अपने कमंडल के जल के द्वारा So Lord Итак, Brahma Господь Брахма, appeared Он and शरीर में केवल he sprinkled the проявился, holy water и on Он Suchandra's брызнул body. воды на In the тело body there was Сучандры. only И как skeleton. Гурудев уже сказал, от его тела остался один лишь скелет. ब्रह्मा जी कहने लगे परम दिल परम So then И Brahma тогда ji Брамаджи asked, сказал: you ask any benediction? проси любого I become благословения, very я pleased by очень your severe удовлетворен твоими austerity. аскезами. By hearing this story, Suchandra, И услышав это, Spoke to Сучандра, он сказал: Brahmaji. о Брамаджи, oh пожалуйста, Brahmaji, даруй мне please give me освобождение. liberation. Существует So this Брахма, Артха, Кама и This Мокша. materialistic Это people все, know что only знают three things: материалистичные Dharma, люди. Artha, И Kam. только And некоторые very few знают people о know Мокше, about об moksha or освобождении. liberation. And in that, even more И few people еще only know about реже Krishna люди Bhakti знают or о Krishna Кришна Prem. Бхакти. О нем уже знают практически очень маленькое количество людей. Trivarga. Потому что Artha, материалисты Kam. знают Dharma, Дharма, Artha, Kam Артха, is Кам, known as три варга. Trivarga. И только некоторые So only few знают people о know Мокше, and they они ask просят об for освобождении liberation from the Господа. Lord. Потому что многие Because люди many знать people не doesn't знают, know что what же is это the такое liberation means. освобождение. И наши So, Гаудия our Вайшнавы, Gaudiya они Vaishnavas описывают и describe объясняют, что же this это такое liberation освобождение. very sensitive. Салокья, Самопья, Salokya, Samipya, Sarupya, Салокья, Самипья, 5 types Сарупья, of mukti. Sarupya, Sarupya, Шасти. Samipya, Sarupya, Shasti, Ekatva. Итак, существуют различные виды освобождения. So there are Да. many types of muktis like this. И мы не So будем we'll not глубоко go deeper into this. Just coming back сейчас to the обсуждать story. эту So this тему. Suchandra asked Так for или иначе, liberation. Сучандра, он попросил From Lord освобождения у Господа Брамы. ऐसे करने के जा रहे थे И Брахма, он был готов Ready дать to ему give him освобождение. liberation. Но в это At that мгновение time, his wife, Калавати, его Kalavati, супруга, она спросила asked Браму: to Brahma, «Хей, Брахма, Hey если Brahma, ты if you give liberation for my wife, then what is my condition? तो उस समय ब्रह्मा जी कहने लगे So at that time, Lord Brahma Если ты дашь said, ему освобождение, Hey, каково Kalavati, бы же будет мое состояние?» И тогда Брахма сказал: I will not give «О, liberation Калавати, не without you to переживай, your без тебя я husband. не дам ему I will give освобождение, for я both дам of you». освобождение So Brahmaji обоим said, you вам». both of you go to the И тогда он сказал: «Вы Svargalok, отправитесь heavenly на planet, and Сваргалоку, stay there for на райские планеты, many и years, множество лет вы and будете enjoy the находиться там и наслаждаться things there. райскими And наслаждениями. later you will take birth in this Bharatavarsha, and А затем вы вернетесь на Lord Бхаратаваршу, Krishna's Hladini Shakti, Srimati Radhika, will и come as Хладини daughter Шакти to Шримати you. Радика, она станет вашей дочерью. So И Lord Господь Brahma Брахма, gave his Он benediction дал to такие благословения Suchandra and Сучандре и Kalavati Калавати. in this way. И таким образом So in Сучандра this и way, Калавати Suchandra and Kalavati множество лет for many они years наслаждались they enjoyed the heavenly различными planet благами pleasures. райских планет. Like Брихат in Бхагаватамрите Brihad Гопа Bhagavatamrita Кумар, Gopkumar, когда, where and может all быть, he вы went. знаете, он также был He became царем, king. कांग्रेस राजा बन के गए प्रयाग की बात करेंगे उनका Jagannathpuri. कहाँ गए याद है अरे कुमार जी का साहब जो है गोकुमार हाँ हाँ उस मंदिर के राजा बन गए कि नहीं बन गए
So Gopkumar Итак, Гопакумар, он became стал the king царем of Jagannath Puri. Джаганатхапури, он He также стал became Indra in the Индрой heavenly planet, the king of в heavenly райских planet. планетах, он Where также and all был he went. царем райских планет, куда он только не попадал. So it will Вы не можете представить, это займет thousands and thousands of тысячи лет. years. Это большие промежутки жизни. И This way, Сучандра и Калавати, Suchandra and Kalavati, both of them, они they were наслаждались enjoying the pleasures различными of благами heavenly на planet. райских планетах for a в long течение time. очень долгого времени. И After после that, этого they had to come они to this пришли material в этот world. материальный мир. Они приняли здесь Took рождение в birth материальном here мире. in this material world, and especially in Гокуладхаме. the Gokul Dham, Сурабхану и Surabhanu and Падмавати. Padmavati. Surabhanu and Padmavati. So Surabhanu and Их Padmavati's son сыном was был Vrishabhanu. Вришабхану. And further, how И далее Srimati описывается, Radhika как appeared, появилась Шримати Радика. we will see now. So as per his previous life, in the same way, in Brahmavata Puran, it is mentioned like this. Все, что сейчас Till мы now, описывали, это whatever you have описано heard, it is именно mentioned in там. Brahmavata Puran. А сейчас мы Now переходим coming to к the Бхавишья Bhavishya Пуране. Puran. What is mentioned in Bhavishya Puran about this? И we'll что же see. описано там? So once Однажды Нарада Narad Муни, Muni он пристал came in перед front of Кришной Krishna and asked about Sri Radhika. And the same и story, тот же same самый разговор. conversation was asked by происходило между Шаунакади Шунакади Риши Риши и Сутой Госвами. Suta Goswami. So how they asked? They are asking. Tell Maharaj telling now. И однажды Шунакади So one time Риши, Шаунакади он Риши спросил Суту Госвами Asked Suta Goswami about the о том, как родилась of Шримати Srimati Радика. Radhika. So Shaunakadi Rishis, they were telling, hey Rishigan, we heard that Narad and Krishna's И он сказал, Suta Goswami is и telling to Сута Госвами, он Shaunakadi говорит Rishis Шунакади in Риши, response that я whatever I heard расскажу from тебе то, Narad что я and Krishna's слышал conversation, I am из going to tell you. разговора Нарады и Кришны. So here further И explains Сута Suta Госвами, Goswami, он объясняет, что Once однажды Господь Lord Сурья, Surya он wandering everywhere. прогуливался повсюду, летал, So бродил. So in the scriptures, it is said that Lord Surya is the Сурья называют Adhishthatri Devata, Адишта presiding deity. Прадит Девата. So Adhishthatri Adhishthatri Devata. Devata is Vayudev. Prithvi Devi is the Притхиви Adhishthatri Деви — Devata это of this earth, Адиштатри Девата этой земли. presiding deity. And this presiding deity only will make all the works. И также в Like in нашем our body теле also, есть there are so много many различных частей. parts. Indra, Допустим, за руки отвечает Индра, Surya, Shiva, Chandra, Ashwini Kumar. So и так за разные части тела отвечают различные полубоги. So in Srimad Bhagavatam, Во in второй second песне canto Шримад it is mentioned, Бхагаватам это like in our описывается. body there are so many parts, eyes, mouth, hand. So there are presiding deities for all these parts also, like for hand Indra, for За eyes наши глаза Surya, отвечает for mind Сурья, Chandra, in за the same way. ум, луна и так далее. So Surya Dev, the presiding deity, И Сурья Дев, он бродил здесь и going там. everywhere because he is Ведь он Adhishthatri Devata, he can Адиштатри be anywhere. Девата, он может быть где угодно. И He was он riding his horse ехал на своем коне, на in прекрасной the beautiful колеснице. chariot. Sat. Dwadash. У него So был there are даже не 12 один конь, а horses 12 in коней. the Surya Dev's chariot.
साल बड़ा था, 7 हो। कितने हमसे पुरानी तिथि तो 12 का है। द्वादश आदि So Dwadash Aditya means Dwadash Surya. There are a logic. Some people say it is 7, some people say it is 11, Некоторые some люди people say говорят, it is что 12. там было It 7 may be коней, mentioned, некоторые говорят it may be 12. mentioned in И different Гурда different говорит, Puranas наверное, as в per the различные different кальпы, kalpas. в There is no различных issues. Пуранах описано различное количество devotee коней, но так или иначе, Asking to Maharaj ничего страшного. Кто-то that говорит, there что are 7 7 days, дней, so there are значит 7 7 horses. коней. Monday, Tuesday, Понедельник, Wednesday, вторник, среда, четверг, Thursday, пятница, Friday, суббота, Saturday, воскресенье. И вот так 7 дней, значит, должно быть 7 коней. So 7 weeks in a day and 7 horses. Just a sweet conversation with Maharaj and one devotee. So coming back to the story Итак, мы again. возвращаемся So Lord к истории. Sun Итак, was Сурья, wandering он everywhere in бродил his chariot повсюду на своей with the help of his колеснице horses. с 12 конями. to И он Kashyap пришел Rishi's в ашрам Кашьяпа ashram. Риши. कश्यप ऋषि के आश्रम में जब पधारे देखा कश्यप ऋषि की इतने सुंदर ऐश्वर्य देख करके सूर्य आश्चर्य कितने घोड़ा लिखा है 7। अच्छा कश्यप ऋषि के इतने ऐश्वर्य आदि देख करके So by seeing the Увидев opulence величие of Кашьяпа Kashyap Риши, Rishi, Сурья Дев Suryadev become tempted. देख करके विचार करने लगे немножко обомлел. ये मुझे भी ऐसे कोई चाहिए И у него Suryadev also got desire that у него even появилось I want this желание, kind of ну, я также opulence. хочу обрести такое величие. Suryadev went to the foothills of Mandara mountains И он and did отправился thousands к and thousands горе years of severe Мандара, austerity. и он By seeing начал this совершать austerity, аскезы. even И даже Indra когда was Индра feared. видел эти аскезы, In он the scriptures it is напугался. mentioned, Ведь говорится, что if если any person does какая-то severe личность austerity, first совершает Indra will очень get fear. мощные will get аскезы, so тогда в much первую fear очередь напугается That he Индра. thinks that Потому что почему он пугается? person Он will думает, take away my о, chair. ведь эта личность она сможет занять мой my пост. power. इसका भाई होता है कोई तपस्या करे यहाँ क्योंकि ब्रह्मचारी Получить всю мою силу. पुराण में नहीं होता था क्योंकि इंद्र So in Shastras there are many things, like even if brahmachari does a severe austerity or severe brahmacharya, even Indra will get fear. В шастрах также говорится, что если кто-то будет совершать аскезы, то даже Индра Индра напугается. Индра начал prayed to молиться Lord Брахме. Brahma, О, Брамадев, Brahmadev, Сурьядев, this он Suryadev is совершает doing so такие much суровые penance. аскезы. इस प्रकार Я I think думаю, he's что going to он take my хочет chair and забрать power. всю мою энергию. So И Lord Господь Brahma Брахма, он начал prayed to Lord молиться Vishnu, Господу Вишну. saying О, that, Господь Вишну, please you tell me, Lord Vishnu, about this. расскажи мне об этом. So И тогда Lord Господь Vishnu Вишну, said, он сказал, Whatever you are thinking is not то, good, что вы is думаете, not это true. неправда. This Sun Господь God is doing Сурьядев, tapasya он совершает тапасию for everyone's для хороших дел. good thing, Он делает это для for блага всех everyone's живых существ. auspiciousness. So Lord И Господь Vishnu Вишну, himself appeared он in сам front of проявился Lord перед Sun, God's Son, Сурьядевом. by having the И darshan получив of Lord даршан Vishnu, Господа Sun Вишну, God prayed like this. полубог солнца, О, God, он взмолился: «О Господь, Please, you give пожалуйста, me даруй мне daughter for дочь». me. इस कथा को सुन करके स्वयं भगवान बोले И услышав это, By Господь hearing сказал: this, Lord said, हे गदाधर हे गोविंद आप तो सर्वज्ञता को so sorry. Now Sun God is сейчас speaking полубог to the солнца, Vishnu. он молится Вишну: Hey, «Хей, Govinda, Говинда, ये आप मुझे एक पुत्री प्रदान करें। इस कथा को सुन करके स्वयं भगवान कहने लगे So Sun God prayed to Lord Vishnu, hey Vishnu, ты you are the являешься controller of everyone, всеконтролирующим. and give me a И daughter дай мне, who пожалуйста, controls дочку, even you. которая контролирует даже тебя». तो सूर्य ने कहने लगे आपके भी प्रेम के द्वारा
So first Suryadev asked like this, "Hey controller, give me a тогда- daughter." Then Vishnu Так, asked, сначала Сурьядев What kind of попросил: daughter дай you мне want? дочку, а потом Вишну спросил: he said, какую дочку "The ты хочешь? daughter И Сурьядев who will ответил: я even хочу control дочку, you. которая I сможет want that контролировать daughter." даже тебя. И So by услышав hearing это, this, Господь Lord Вишну, Vishnu он ответил replied to Sun Богу God, Солнца: моя Хладини "My Шакти Hladini Шримати Shakti Радика, Shrimati она Radhika will appear to you проявится as дочерью для daughter, тебя. and you will appear in the Braj, Ты проявишься known во as Враджи, как Vrishabhanu Вришабхану Maharaj." Махарадж, а она будет твоей дочерью. सूर्यदेव विश्वभानु महाराज के रूप में प्रकट हुआ. So the same sun И god этот же самый appeared Бог as Солнца, Vrishabhanu он Maharaj. проявляется как in Вришабхану Braj. Махарадж во Врадже. So Еще Surya's одно another имя name is Сурья — это Bhanu, Бхану, Бхаскар, Bhaskar, Bhanu. उनकी तात्पर्य उसमें सब रिलेटेड है भविष्य पुराण и в Бхавишья So in Пуране the Bhavishya Puran, все everything is очень related. взаимосвязано. The same И тот же sun самый god came in one of Бог his. Солнца, он приходит как Амшаруп. Амшаруп, и он He проявляется в appeared in форме the form of Вришабхану Vrishabhanu Махараджа. Maharaj, and श्रीमती राधिका as per the wish of Lord И Шримати Srimati Радика, Radhika она appeared проявляется as как его his дочь. daughter. И таким образом в So Бхавишья like this in Пуране Bhavishya Puran описывается there are много so many различных историй. stories. So in this it is stated further like this: O Narad Muni, this Narad Muni will be preaching everywhere, in all the places. Нарада Риши, он проповедует во всех местах, он странствует повсюду. So Есть много различных there are so историй, many stories like Калпа-Ведешу, this. Харикатха. Kalpa-Vedeshu Harikatha. То есть в In различных different кальпах kalpa, различные there Харикатха, are различные different kind of лилы. pastime. In some kalpa, В какой-то Radhaji кальпу appeared in Шримати the womb Радика, она of проявляется Kirtida из Devi, лона like how Киртиды Krishna took Деви. birth in the womb of Так же, Yashoda как Devi. Кришна, он проявляется из лона the same Ешоды way, Майи. Также и Radhika Радика also, в некоторые In кальпы some kalpa, она she took birth принимает рождение из in the womb лона of матери Mother Киртиды. Kirtida. ये समझ अनेक वृत्तांत है ब्रह्म वैवर्त पुराण Так So много there are so различных many лил и Vedas and so many историй. stories like this. Брахма Пурана, Падма Пуран, Брахма Puran, Вайвертха Пуран, Бхавишья Пуран. Так много различных Пуран, и вы можете встретить там также различные истории о about the birth рождении of Шримати Srimati Радики. Radhika, how Radharani took birth. В эту кальпу in this Шримати kalpa, Радика, как она Radharani, появляется? how she Она appeared? проявляется She в appeared in Равале. Raval, where Vrishabhanu Когда Maharaj was Вришабхан taking Махарадж он принимал bath омовение in the рано morning утром, time. So there он нашел he got Шримати Srimati Радику. Radhika. В какой-то In кальпе some kalpa, на Варшане in Barsana, также she appeared in проявляется Шримати Barsana. Радика. Vrishabhanu birth in the Но в эту pond there кальпу in the morning times. Вришабхан Sometimes Махарадж she находит appeared ее there в in пруду, some kalpa. In some other а в какой-то kalpa, кальпе Srimati Шримати Радика Radhika появляется appeared даже in из the огня, fire. а в другой In some кальпе other Шримати kalpa, Радика она Srimati Radhika also appeared और उसमें एक दिव्य प्राप्ति दिव्य माने एक अन्न प्राप्ति so in some kalpa Srimati Radhika was appeared in она the проявляется из яйца, and that egg was hatched и это naturally яйцо оно and Srimati само Radhika appeared. естественным образом лопнуло, и So появилась Шримати Kalpa-Vedeshu Радика. Harikatha, Srimati Radhika's this confidential birth is there. There И are so очень many things in so сокровенное many different. явление проявляет Шримати Радика. How Lord Krishna killed so many demons. In the same way, Srimati Radhika Как мы also знаем, killed so что many Кришна в demons in her своем детстве, childhood. он убил очень много демонов, также и Шримати Радика, она также побеждала демонов. When Srimati Radhika Когда was Шримати very Радика young, была очень маленькая, она She used to убила kill 2 двух to демонов, demons. даже 3. 3 demons. When Srimati Когда ей Radhika было was всего in 3 3 months месяца, age, Kirtida,
So one time Mother Kirti Devi went to the Однажды bathing in Yamuna. мама So Киртида, Srimati она Radhika отправилась was к реке. 3-4 years, А Шримати 3-4 Радхике было всего months 3 old месяца. baby. И она She was сидела sitting in the bank на of берегу Yamuna. Kirti Devi was Ямуны, taking и bath Киртида in Деви, она Yamuna. принимала омовение, и в At это that time, one мгновение big crocodile большой крокодил, catch the он схватил за Mother ногу Kirtida's Киртиду leg Деви и and taking исчез. away. А Радика, So Radhika Devi was она сидела на берегу sitting on Ямуны. the banks of Yamuna. Very очень big, большой very big крокодил. crocodile. Он She схватил hold the за ногу feet Киртиду of Деви и Kirti Devi начал and started тащить to take her ее. away. И все And all саки, the они Sakis начали of Kirti плакать. Devi started to cry. Но эта But this маленькая милая small девочка girl, Радика, Radhika, которой было всего 3 3 months месяца old, she от was роду, seeing. She она became очень so разгневалась. much angry. And И она just прыгнула на jumped on крокодила, the crocodile как like Шри how Shri Durga. Durga has И 10 она, to 12 hands. In the same way, Srimati Radhika also, она she взяла took свое a божественное divine weapon оружие and и she chopped the mouth перерезала of crocodile. пасть And крокодила. later, this Этот this крокодил, он crocodile умер. died and took a divine Этот apsara крокодил form and did принял Savastuti of Srimati форму Radhika. Апсары после смерти и предложил поклон Шримати So Радике. Radhika asked, how did you take И тогда Радика birth спросил, как ты as a приняла crocodile? рождение So the в Apsara stated like форме this, крокодила? И Апсара сказала, once однажды in на heavenly разных planet, планетах दुर्वासा ऋषि अप्सरा जो है दुर्वासा ऋषि के देख करके थोड़ा बहुत कुछ हंस दिया कुछ कैसे so this one Apsara, by seeing Апсара, когда она Durvasa увидела Rishi, she did some Дурваса offense Риши, она towards the совершила lotus feet of Durvasa Maharshi. оскорбление лотосным стопам Риши. Она совершила She саду did sadhu Авагью. avagnya, offense. She did offense to the sadhu. Like sometimes in Иногда Chaturmasya we keep so во much время beard, Чатурмаси it мы will look so much awkward. держим бороду, Some people tease. не стрижемся. И некоторые люди, something like this они happened могут heavenly подшутить, как-то planet. что-то сказать. И эта Апсара, так или this иначе, она Apsara оскорбила offended Дурвасу Durvasa Rishi. Риши. And И Durvasa Дурваса Maharshi Риши, gave us, он go, проклял become a эту crocodile. Апсару и сказал, Avagya means ты, offense. Disobey. No, no. ты станешь крокодилом. So she asked mercy from И она Durvasa Rishi. попросила милости у Дурваса Риши. And Durvasa Maharshi И said, Дурваса Риши сказал, хорошо, Шримати Радика, она in the she will appear to Kirtila Devi, and the same Radhika Она освободит deliver you тебя from this из этой crocodile формы form. крокодила. in this way. И таким образом That Апсара, did Savastuti of снова Srimati став Radhika, ей, and she после went того, back to как heavenly planet. Радика убила So крокодила, these она, things are mentioned, and приняв not тело only this, Апсары, there are предложила many поклон Шримати stories Радике. Не mentioned in только the эта Puranas. история, много различных историй We know only проводится Krishna в story. We Пуранах. Мы hardly know знаем так Radharani много историй stories. про Кришну, но не так много про Шримати Радику. Radharani is not so Но на самом деле lighter than Шримати Krishna. Радика, она And further we will hear beautiful stories. не слабее Jai Shri Кришны. Radhe Shyam. Vancha kalpatarubhya kripa sindhubhya cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Forgive me for any offenses I have done. Offer my respectful obeisances to the Vaishnavas who are hearing this Harikatha. Hare Krishna, Dandavat Pranam.